Сроки ремонтов от 6 месяцев. Почему так? Полная шумоизоляция стен и потолка, теневой плинтус, теневой профиль потолка, двери скрытого монтажа, теневой плинтус. Меняют последовательность работ. Для этого необходимо выполнить укладку чистового напольного покрытия. После этого мы можем закончить обшивку стен гипсокартоном и подготовить стены под покраску. Премиальный сантехузел, надежное электрооборудование, новый коллектор отопления, лучевая разводка. Если вам нужен качественный ремонт, обращайтесь к нам, подпишитесь на канал.